Приветствую мясоводов. У нас 3-литровый 276 мотор. Появился стучок вот такой непонятный. Вроде не поршень, не сечет. Будем искать. Если найду причину, покажу. Неприятно, конечно. Начинает что-то новое стучать. Ну что, мясоводы, поменяли свечи. Явных никаких люфтов, признаков никаких нету. Вот только видно, что стекло отсюда на 2 свечах. Свечи не прошли 2000 километров. Клялись, божились, что оригинал. За 8000, по-моему, взял 6 свечей. Правый ряд поменял. Это одна свеча чистая. Люфтов я не нашел здесь никаких. На стучок прошел. Движок шепчет. Вот такие вот пироги. Может, кому-то пригодится. Видео мастера, где он меняет свечи, ссылку я постараюсь скинуть вам. Объясняет все доходчиво. Ничего сложного нету. Просто нужен ключ. Головка нужна на 14. Ну, чтобы она входила далеко. У меня вот такая была головка. Я ее сточил, чтобы больше проходила. Глубину сейчас скажу. Глубина 6 сантиметров, наверное, минимум. Или 5,5, может, хватит. На 14 для свечей. Все, удачи.